Наша песня хороша, начинай сначала. Так, Роменский, «Лысинка-3», во 23.30 сдиснулся продаж алкогольных напоев пива. Продукты ремеснича 29, 2345, здесь нелся продаж алкогольных напоев, топила. И вообще везде отсутняя информация про режим работы на входе в магазин. Курский магазин Фок Белоненко 0.15. Сдиснился продаж алкогольных напоев. Режим работы магазина с 8 до 23 годы. Информация размещена на входе в магазин. Магазин працует целодобово. Итак, так, так, Дюна, колпака 63, а також, Колпака 14, також. Магазин працует целодобово, отсутствует информация. А теперь самое главное. Кто на сессии был, когда мы разбирали престиж, луч и, и шар. Кто был на сессии? Поднимите руки. Поднимите, поднимите. Я просто я свидетелей хочу привлечь. очевидца вот этого всего. Помните, как я говорил представникам фирмы «Луч», когда мы говорили о том, что я не верю вам, но мы идем вам навстречу. Помните? последний раз. И вы будете стоять на коленях перед сумской громадой, не передо мной. Помните? Да, Так, так было. Магазин Луч, место Сумы, улица Харьковская. О 23.45 зафиксованы факты продажи алкогольных напоев. Понимаете? Интернационалиста 18, магазин ПФ Луч. Но тут сработало внутреннее радио. То есть То после того... на ехали. Да. Там на Харьковской зафиксировано акт продажи алкогольных напоев. А на интернационалистов магазин был закрытый. Але в магазине находился продавец. Ну и что? Скажите, шановные, как верить после этого людям? Вот скажите. Да ни за что. Но дайте нам возможность торговать э, алкоголем днем. Да? Иначе нам магазины закрыть. Так было. Так было. Ночью ни при каких условиях мы торговать не будем. Ну и что? Да наплевали и пошли дальше. И что мне с Одновьюновым распечатывать в газетах ночные происшествия, да, вот э, в состоянии алкогольного обвинения возле этих магазинов, фотографии показывать ограбленных людей, избитых людей. Может так надо делать? Может раскрыть с фотографиями, как эти э, хлопцы, которые там возле магазинов вьются, напиваются, а потом ходят по, по району и ночью и грабят людей? Ну что, что, что -то ж, что-то же надо делать. Как после этого можно вообще о чем-то говорить? И шара торгует.